В предыдущей битве победил Билл Сайфер. Сегодня Херобрин против Бэтмена. Маленький мальчик остался без родителей. В городе убийц, таких как ты, мы точно видели. Я стал легендой, а ты так и остался призраком пиксельной игры. Хе-хе. Ну и кто теперь тут выиграл, а? Так некрасиво пялится белыми глазами. И чё ты можешь, Херобрин? Удиви нас, парень. Жалкий кубик не дорос. Постой пока в сторонке. Тут Бэтмен, батя, тебе пора сменить пеленки. Видишь, летучий мыши знак за тобой выехал. Ты плохо вел себя, сопля, нет другого выхода. Темный рыцарь тебя просто не отпустит. Херобрин Рассел, герой по-русски, но не герой, а трус ты. Рогатый странный мэн против меня настроен. Не был бы миллиардером, стал бы тогда ты героем. Джокер псих тебя водит за нас столько лет. Посмотри, кто в тренде, Брюс, правильно, там тебя нет. За мной выехал? Ну удачи, Бэтмен. Я ошибка в коде, даже разрабами не был замечен. Твои старания зря снова прошли, старик. Херобрин идет в атаку, Брюс Уэйн ужасно влип. Ударит молнией небо, я повелитель двори. Твоя песенка давно уж спета, черный дурень. Ты хочешь выставить меня обычным подлецом? Но нападаешь сзади ты, я стою к лицу лицом. Кому отдашь победу? Неужто этой мыши? Твой голос все решает, Херобрин на левел выше. Майнкрафта демон, ошибка сводит вас с ума. Бэтмен нафиг отправляется, Херобрину отдана. Задолбал, голосуй за Бэтмена.